10 мая у серебрянским мораторий отбылся турнир по микрофутболе, и киносил имя святого Доминика Сави. В делу с поборницей приняло 6 команд. Команда с города Полоцк, команда с Бараулян, а так само три команды с Минска. Команда с Сухарова, с Архикатедры и так само команда господаров Серобранки символично, что перемогу отримала команда, которая носит гоноровую назву опекуна турниру – ФК «Доминик». Хлопцы перемогли в финале минулогодних чемпионов ФК «Барауляны» с ликом 5 сну. И сейчас в вашей коротенькое интервью с переможцем. Уважаемые переможцы, расскажите нам, пожалуйста, как какие ваши уражения после турнира? Целый год мы ждали этого дня. Это просто незабываемое ощущение. Также хотим сказать спасибо нашим соперникам. Это была очень достаточно достойная игра, которую мы выиграли. Мне понравилось, как мы играли, мы достойно сыграли и выиграли этот клуб. Дякую, я еще раз меньшую вас перемога. Дарас, своими уражениями от турниру с вами поделится делегация лезианской субботности на Беларуси Ксенц Виктор Гайдукевич, который принял немаловажный удел у этом спортивном святе. Уважаемый Ксенц Виктор, нам вельми приятно, что вы являлись главным арбитром этих споборностей. И расскажите, Калиласка, какие ваши почути после турнира? Соправду, это для меня в этом году была великая радость. Я только поудельничать так але все ж таки дося мне бытьовный с арбитром в этой этих спаборничцтваонавят доминикасанна распочали мы это спаборницство сапраўды молитвой и на протягу всего турниру заважалось что молод сапраўды с великой пашаной относится один одного те слова связанызерно упала на такую благотворную землю поэтому в уражение вельми позитивное. Раз турнир, раз разговоры, так само удельник один за одним, за одним, я думаю, что мы причинились вельми для того, что харизма Святого Иоанна Боско распространяется и веды была команда из Полоцка, и сопроводы там с не работают, а они заказывают кусочек того, скажем, кавалочек того настроя, того духа с и они прожили по часу этого турнира. Спасибо Елики. Спасибо. Вот таким выдался турнир Святого Дмитрика Савио. Ознайомиться с фотосымками и больше подробязней о про выники вы можете на сторонках нашего сайта СТП Кропка к На этом все. Ждите новых выпусков. До побольшения. Вот